Сейчас мы предлагаем вашему вниманию песню, которая родилась в нашем коллективе, как и многие другие песни, исключая, конечно, подлинно народные, наигрыши, чистушки, страдания. И называется эта песня «Танго под баян». А поскольку танго, предлагаем потанцевать. Хотя, наверное, вряд ли вы пойдете. Сейчас народ пошел такой шумоплетный. Купят билет, сядут на место и с него. Потерять боится. Давайте задачу упростим, объявим дамское танго. И пусть наши, а может кто из ваших, наши девчата присматривают в этом зале жертвы.